добрый день, Дади Халшина, с вами снова Лейла. Так, мои дорогие, чтобы с вами совсем не потерять связь, сегодня вышла, хочу вам показать наши послесвадебные хлопоты, можно сказать, такие. Вот, конечно, сегодня с утра встать у нас не получилось, мы более взрослые, вообще настолько устали. Во-первых, у нас, друзья, нет такой молодежи девочек, чтобы вот буквально нам во всем помогали наши девочки все замужем, и им приходится разъезжаться по своим домам. А так обычно у нас девочки все быстренько выбирают, все делают, вот такие вот дела. Свадьба происходила, свадьбу мы проводили в доме моих племянников. И поэтому мы приехали просто помогать. Наша сноха на работе сегодня, ей уже не получается больше взять выходные, потому что она работает в аэропорте, начальником аэропорта, и поэтому аэровокзала, не аэропорта, а аэровокзала. И 2 дня она и так отпросилась, сегодня вышла на работу. Привет. Снимать тебя? Давай. А вот камера ко мне направлена. Так, вот, друзья, все, что происходит после свадьбы. Мы вчера немножко, конечно, прибрались, но не все. Собрали всю посуду. Теперь нужно разобрать посуду. Мы просто решили не брать посуду на прокат, потому что у нас, мы общие родственники, которые близкие сестры моей снохи, мы заловки, и сноха, которая в этом доме живет. Ну вот набрали у друг друга посуду, чтобы не тратиться на это. И теперь сегодня будем вот так вот. Каждый свою посуду будет брать, в смысле разбирать. И будем разносить посуду. Так, тут мы немножечко, видите, прибрались, немножечко, вернее, не мы, а моя племяшка, младшего сына, дочка. Но это все так, просто пока вот прибираемся, просто пока понемножку. Вот такие вот дела. Свадьбу, извините, не смогла показать. Во-первых, я не хотела показывать свадьбу. Я вас предупреждала, что показывать свадьбу не буду. Мне все-таки, как встречающей гостей и тети, не было варианта снимать, показывать что-то. И поэтому я свадьбу не показала. Во-вторых, вы сами знаете, что действительно недавно в этом доме было другое событие, но уже больше оттягивать просто не было варианта. Во-первых, друзья, у нас на свадьбах не танцуют, не пляшут, никакой музыки не бывает, тем более на свадьбе, откуда уходит дочка замуж, девочка замуж, поэтому никаких там претензий, что почему делаете сейчас свадьбу, нельзя. Ну что, уже 3 с лишним месяца, как и нет с нами нашего брата, конечно, это горестно, но тем не менее мы просто сыграли такую скромную небольшую свадьбу. Мы таких вот дальних родственников не звали, только близкий круг, сказать, это тоже, конечно, не так мало было людей очень много. Ну, вот так вот потихонечку скромную свадьбу мы сыграли. Просто проводили девочку замуж, как говорится. Поэтому не судите строго, все нормально. Вот так вот. Голос у меня еще не вернулся, чтобы я тут не делала. И мед с чаем пила, но все-таки до свадьбы и после свадебные дни, видите, какие прям такие солнечные. Вчера немножко было с утра так. Был снежок, была прохлада, но ничего, просто это все так, машалла, очень хорошо у нас прошло, по-тихому, спокойно. Я надеюсь, так же тихо и спокойная будет жизнь у моей племянницы. Дай Аллах ей хорошей жизни, счастья, любви, мира и всего-всего, что может пожелать любая мама, тетя своей дочери. Я надеюсь, потому что девчонка была очень хорошенькая. Вернее, она есть, но уже она теперь невеста. Очень хорошая девочка, очень воспитанная, красивая. Я желаю ей только счастья. Стулья и столы у нас были взяты на прокат.
Эти вот два шатра были взяты на прокат. Так, Камила. Так. Вот так у нас идет разбор посуды. Это моя племянница. Племянница, привет. Привет. А это моя племянница, доченька, красавица. Привет, Алка, мила. Ой, так, ой, так. Так, здесь мы уже прибрали в старом доме. Конечно, уже непрезентабельный вид везде. Вон котлы. Камиля, пойдем снимать будем. Да? Я хочу снимать. Снимать или сниматься? Показывать тебя? Ага. И что, давай? Что будешь говорить? Что ты делала? Где твой братик? Домой. Дома? Да. Да. А бабушка где твоя? А? Бабушка. Где твоя бабушка? Домой. Тоже домой, да? Дома, да? Домой. Ты, мама, красавица. Ой, я. Ты тетя красавица. Так, видите, надо и эту посуду прибрать. Мы нанимали посудомойщицу, они вот так помыли, поставили, всю посуду перемыли. Они, конечно, но много было не вымытого. Домывали вчера вечером, просто мы допоздна все это мыли, убирались там, прибирались, что поэтому сегодня немножко позволили себе полежать. Так, сегодня тоже могут приходить гости, и поэтому нам нужно немножечко прибраться, убраться. И Камила приехала, чтобы прибираться, да, Камила? Да. Друзья, и снова добрый день. Дади Халшин. С вами снова Лейла. Мои дорогие, я уже давно ничего не снимаю, ничего не выкладываю. Конечно, которые со мной, да и даже не те, которые не со мной, я же всем объяснила, что могу не снимать, что могу долго не выходить на связь. Но все-таки сегодня решила, пока у меня сейчас небольшое затишье, как всегда, начала заниматься мясом, которое я привезла, вернее, не мясом, а вот такие вот, видите, вот такие вот косточки я принесла со свадьбы. То есть осталось еды очень много, и хочу вот эти вот косточки, снять мясо с этих косточек, перекрутить через мясорубку, и чтобы, когда так на пирожки. У меня есть немножечко снятое, что в понедельник, как я снимала, что мы там немножко прибираемся. Это тоже будет в этом ролике, вы его уже увидите. После этого только выложу это. Так смонтирую, вернее. Вот так вот, друзья. Вы знаете, свадьба в действительности прошла успешно, но все-таки на меня это очень сильно, как бы вам сказать, устала, если честно, очень сильно устала. И на свадьбе устала, и после свадьбы устала. И никак не может у меня прийти голос. Иногда вообще пропадает, что я ничего говорить не могла. И поэтому просто немножечко захотела с вами поговорить. Свадьба прошла очень хорошо, очень спокойно, нормально, как я уже говорила. Все хорошо, друзья. Невеста уже уехала, вернее, не невеста, а уже дочка. Они будут жить в Питере. Некоторые вещи, которые вы можете спрашивать, некоторые меня в личку об этом спрашивают. Вот так вот. Брат с семьей еще не уехал, у меня в гостях. И поэтому, вы знаете, мне все-таки бывает неудобно снимать, что-то делать, как-то монтировать, время уходит. Сами знаете, когда в доме гости все-таки хочется все внимание уделить гостям. И поэтому вот у меня не получается это делать. Вчера они, правда, ездили, их не было дома, но у меня не получилось ни снять, даже смонтировать то, что у меня снято. Как-то не получалось, потому что нас не бывало дома, мы уходили рано утром туда уже, не 5, как в Карабулак ездили, до свадьбы и после свадьбы. Потому что действительно я вам сказала, что сноха наша работает, а племянница замужем одна девочка, только у нее оставлять все на нее все-таки неудобно. У девчонки и так 3 детей, она бедненькая, там настолько намучилась, бегала, все делала, убиралась.
вот хотели немножко ей помочь. А вчера я уже целый день убиралась у себя дома. Гостей моих не было дома до ночи, вечером только вернулся мой брат. А снохи еще нету, она у своего брата гостит пока, еще не приехала даже. Но, скорее всего, после обеда сегодня тоже приедет. Вот. И поэтому вот вчера целый день убиралась и там, и здесь. Короче, сами знаете, когда женщина нет в доме несколько дней, и 4-5 мужиков в доме, можете представить, какой может быть бардак. Конечно, некоторые мужчины очень аккуратные, но мои мальчишки это что-то, это совершенно неаккуратные, за собой не приберут, не уберут, все накидано, все покидано, и полы помыть. Ну, короче, все как всегда. Вот так вот, мои хорошие, я действительно соскучилась по вам очень сильно, соскучилась по съемкам, соскучилась по обратной связи, соскучилась по комментариям. Я так мелько-мелько всегда заглядывала, конечно, написали мне кто-нибудь что-нибудь или нет, но из-за того, что все-таки ролики я не выпускаю, конечно, комментариев мало, но иногда бывали. Спасибо вам огромное за это. И действительно, я очень скучаю. Мне даже вот там говорят на свадьбе, ну, знакомые, родственники, ты, говорит, так себя ведешь, как будто бы ты просто вот, ну, как будто бы действительно ты видишь тех, с кем ты разговариваешь. Ты вообще хвалили меня, конечно, насчет Ютуба, что так спокойно ты снимаешь, что тебе так комфортно. Конечно, первое время это так не было, но сейчас мне, да, я вот представляю, что вот каждый из вас меня слушает. И вот какое-то вот такое вот представление. Поэтому все-таки хочу вам рассказать, чем я занималась. Я знаю, что это многим будет интересно. И поэтому сегодняшний ролик тоже так просто, чтобы быть с вами на связи. Вы меня извините, конечно, за такого ничего такого вам ничего не покажу. Вот. Сегодня еще собирается ко мне дочка приезжать после обеда. Они уезжают с моим сыном по своим делам, со старшим сыном. И поэтому она мне говорит, что ее заказы придется принимать мне. И сегодня с утра звонит: мама, у меня заказ на мант, срочно делаем манты. Я говорю, у меня мяса нет. Я вот скоро приеду, привезу тебе мясо, все сделаем. И, пожалуйста, не пропускай мои заказы. Я не хочу, чтобы пропадали мои клиенты, и тебе какая-то денежка будет. Так что, да, друзья, я не знаю, получится ли у меня даже... Во-первых, у меня гости, мне неудобно, когда гости что-то снимать. Во-первых, не то, что снимать, что-то делать. Я же вам говорила, что я не могу, когда в доме кто-то есть, особенно из женщин, чем-то заниматься. Ну, что ж поделать, придется. Могу, не могу, придется. Много делов у меня по хозяйству. Цыплята, которые у меня в котельне, я вам показывала, в клеточках, которые сидят, они уже выросли, клетки настолько стали маленькие, что надо с ними что-то делать. Сегодня попросила сына, который приехал из Москвы, чтобы он мне там сделал в помещении, где перепелочки, постелил сено, чтобы вытащить их из клеток и посадить на пол. Короче, вот этими делами тоже нужно мне заниматься. Много-много чего. Просто сегодня небольшой вот ролик с вами, чтобы просто с вами пообщаться, мои хорошие. Вот такие вот дела. Еды осталось столько после свадьбы. Мы наготовили столько, вернее, мы сказать, это, конечно, все, что готовила из мяса, и салатики, которые делались с майонезом, готовила моя дочка старшая. Ну, продукты, конечно, купили сами. Мой брат купил все продукты, все. Готовила она у себя дома. Мама говорит, мне там удобнее у себя приготовить и привезти. Было очень много чего. Мясные рулеты, куриные рулеты, люля-кебаб, котлеты, сугроб, салат, потом салат этот с ананасами, не знаю, как там они называются. Мясные эти шарлотки печеночные, что там еще было, шашлыки куриные, зажарила курей, зажарила индеек. Ну, короче, друзья, еды было очень много. Я должна была делать свекольный салат, салат из пекинской капусты и морковный салат по-корейски. Тоже я их сделала в субботу. Все подготовили мы все постарались, действительно, помогали нам очень много, помогали сестры моей снохи, снохи моей снохи помогали. Короче, мы все вместе, дружно, все вместе собрали, и посуду все вместе собрали. Очень хорошо все прошло, очень много осталось еды.
Мы все эту всю еду, моя сноха всю еду раздала всем, все оставшееся раздала буквально всем нашим родственникам, всем, ну, нам всем, мы между собой все это сделали. Но мне еще один день придется туда поехать, потому что я не привезла своей посуды. Не знаю, вроде бы мы сегодня собирались у них собраться на чебуреки, но, скорее всего, нет, потому что младшая сноха пока не звонит, видимо, она занята. Но, походу, если я поеду туда, и мы будем там собираться, я обязательно это сниму. И обязательно вам покажу этот поход. Ну, вот это вот мое состояние никак не проходит, не могу себя прийти, ноги жутко болят. И вот так вот, что когда что-то делаю, сажусь, стою, ну, действительно устала. И дело в том, что не то, что физически, морально, когда много гостей встречаешь, переживаешь, что там, что тут чего-то может не хватить, что-то. И вот действительно набегались мы все. Ну, алхамдулилlah, все прошло хорошо. Вот такие вот у нас, друзья, у меня новости. Вчера было у нас тепло, пока я в комнатах везде убиралась, все было так тепло. Сегодня так холодно, я не представляю, какой прям вот ветер, который прям проходит через тебя, настолько холодно. Вот такие вот дела. Ну, что еще, друзья? Ну, все, наверное. На этом я сегодня с вами снова попрощаюсь, потому что пока я ничего такого не делаю. Может быть, когда приедет моя дочка, и мы с ней будем делать этот заказ, какой-то заказ на корпоративе, я не знаю, на что она мне говорила. Но как только мы будем делать заказ, может быть, если не будут заходить мои гости, не будут нас тревожить, может, я поснимаю и выложу. Очень мне странно с моим голосом, конечно, вот так вот. Даже усилия делаю, я не знаю, я сама по себе, друзья, не простывшая, но почему-то сел у меня голос. Наверное, скорее всего, мне кто-то сказал, что из-за волнения, или я не знаю, действительно, я переволновалась очень сильно эти дни. Может быть, даже сильнее, чем была бы свадьба у меня в доме. Вот такие вот волнительные хлопоты, послесвадебные хлопоты, как бы у нас происходят. Сейчас быстренько справлюсь с этим мясом. Видите, это все вот косточки вот такие, на которых немножко мяса осталось. Видите, я сейчас быстренько обработаю. Мне стало их жалко, просто я говорю, давайте я заберу. Я более-менее свободнее, чем вы. И срежу с них мясо, прокручу. И потом на пирожки, на эти беляши с вареным мясом. Очень вкусно, мы даже любим. И печеные даже, как чудушки из них делаем. Пускай они будут, пусть будет мясо вареное, но они очень вкусные. Сделать вот как чудушки на сковороде и обмазать их топленым маслом. Очень вкусно. Вот этим я и займусь, друзья. Но все, что вам еще рассказать, не знаю. Купил сегодня у меня брат черемшу, 10 килограмм. Мне надо перебрать эту черемшу, потому что они москвичи только один раз поели у нас. Теперь сегодня, наверное, на ужин буду готовить, к обеду не успею, потому что у нас в 3 часа заказ, как моя дочка говорила, и она вот скоро приедет. На этом все, друзья. Извините, что вот такой вот коротенький влог получился. Не знаю даже влог, что, ролик, как это назвать. Но просто мне очень хотелось с вами поговорить. Мне очень-очень хотелось выйти с вами на связь. Вот так вот. Всех благ вам, друзья. Ну вот как-то так.